Привет, друзья! Сегодня сделаем веселого клоуна из воздушных шаров. Для работы нам понадобятся детали для лица, насос для воздушных шаров, клей, ножницы, грузик. Это 5-дюймовый шарик, наполненный водой. Он служит для устойчивости фигуры. 6 12-дюймовых шариков, желтый, телесного цвета, и 4 черных, 9 5-дюймовых шариков, 8 5-дюймовых оранжевых шариков, 2 синих, 8 зеленых, 2 сиреневых, салатный, розовый, бирюзовый и розовый. И длинные шарики ШДМ. 2 красных, розовый, салатный, зеленый, 2 белых и 3 желтых. Также нам понадобятся остатки длинных шариков ШДМ. Начнем! Работу начнем с изготовления основания. Это будут ножки клоуна. Наполним воздухом черный 12-дюймовый шарик. Определим его размер. И завяжем хвостик. Таким же образом необходимо наполнить воздухом еще 3 шарика. Свяжем шарики по 2. И соединим их в четверку, меняя соседние шарики местами. Основание готово. Привяжем к нему грузик. Сделаем туловище клоуна. Наполним воздухом желтый 12-дюймовый шарик. Определим его размер и завяжем хвостик. Длинными шариками ШДМ мы будем крепить туловище к ногам клоуна. Наполним воздухом зеленый шарик ШДМ или любой другой. Определим его размер. Размер должен быть от вершины до хвостика шарика. Вот так. Завяжем хвостик с одной стороны. Срежем излишек и завяжем хвостик с другой стороны. Длина длинного шарика ШДМ 48-49 сантиметров примерно. Примерно 19,5 дюймов. На всякий случай скажу объем желтого шарика в самой широкой его части. У нас получилось сейчас
аж 78 сантиметров. Наш клоун толстый. 31 дюйм. Таким же образом наполним воздухом еще 3 шарика. Шарики готовы. Теперь нам необходимо связать их между собой. Теперь нам необходимо привязать шарики ШД к основанию. Привяжем за хвостик. Эти шарики одновременно будут крепить нам желтый шарик и послужат бретелями для клоуна. Привяжем за хвостик розовый шарик. Затем зеленый. Еще раз зеленый, или можно поменять их местами. Красный привяжем. Я привязываю к хвостику желтого шарика. И зеленый. Бретели готовы. Сделаем красные штанишки. Из 4 красных 5-дюймовых шариков сделаем 4. Напомню, что 4 это 4 шарика, которые соединены между собой. Свяжем шарики по 2. И соединим их в 4, меняя соседние шарики местами. Теперь штанишки прикрепим к основанию. Поменяем шарики местами, чтобы они крепко держались, и расправим шарики. Так, так, так. Готово!
Сделаем красные пуговицы. Для этого нам понадобится 3 красных 5-дюймовых шарика и остатки длинных шариков ШДМ. Наполним шарик воздухом. Спустим воздух. Завяжем шарик ближе к началу. Теперь указательным пальцем правой руки протолкнем хвостик и пальцами левой руки захватим его с противоположной стороны. Скрутим шарик и завяжем его, закрепим остатком длинного шарика ШДМ. Завяжем узелок. Раз. И 2. Расправим пуговицу и срежем излишки. Таким же образом сделаем еще 2 пуговицы. Пуговицы готовы. Приклеим их на место. Намажем клеем. Сначала приклеим среднюю пуговицу. Одна пуговица готова. Приклеим еще 2. Пуговицы готовы. Теперь сделаем голову клоуна, лицо, волосы и шляпу. Наполним воздухом 12-дюймовый шарик телесного цвета. Определим его размер. Завяжем хвостик. Голова готова. Сделаем волосы. Наполним воздухом 8 5-дюймовых оранжевых шариков. Свяжем шарики по 2. И соединим их в четверку. Только теперь 3 шарика будут в нижнем ярусе и 1 вверху. Таким же образом сделаем еще одну четверку. Свяжем шарики по 2. И соединим их в четверку, меняя соседние шарики местами.
один шарик окажется вверху. Прическа готова! Из двух синих 5-дюймовых шариков сделаем шляпу. Наполним воздухом синий 5-дюймовый шарик. Определим его размер. И завяжем хвостик близко к началу. Таким же образом мы пуговицу делали. Так наполняли воздухом. Так. Вот. Наполним воздухом второй синий шарик. Сделаем его большего размера и придадим ему грушевидную форму. Завяжем хвостик. Свяжем шарики между собой. Приготовим остаток клинного шарика ШДМ. Указательным пальцем правой руки протолкнем хвостики на противоположную сторону и пальцами левой руки захватим хвостики. Перекрутим шарик и завяжем остатком длинного шарика. Раз и второй раз. Расправим шарики. Срежем кончики. Шляпа готова. Украсим шляпу красивым цветком. Сделаем его из длинного желтого шарика ШДМ и 5-дюймового шарика. Наполним воздухом шарик. Оставим длинный хвостик, так как цветочек будет маленьким. Немножко спустим воздух и завяжем шарик. Крутим шарик. Раз, два, три, четыре. Так, не беда, поправим. И пять. Чуть-чуть побольше лепесток. Вот так. Теперь придержим шарик рукой, спустим воздух, обобьем кончик вокруг цветка и завяжем на узел. Расправим лепестки. Цветок готов. Сделаем красную серединку. Привяжем ее к цветку. Цветок приклеим к шляпе.
Приклеим шляпу к голове. Шляпа приклеена. Сделаем клоуну прическу. Нам необходимо приклеить оранжевые четверки. Вот так. Прическа готова. Красиво получается. Теперь приклеим белый грим. Эта деталь вырезана из клейкой пленки, как и глаза. У нас есть мастер-класс по изготовлению таких деталей. Ссылку я оставлю в описании. Так, теперь нам необходимо сделать надрез. Аккуратненько снять защитную пленку. И сейчас вы поймете, почему мы там сделали надрез. Дело в том, что поверхность у нас округлая, и для того, чтобы хорошо легла клейкая пленка, необходимо сделать, ну, вот такую, как маленькую выточку. Вот так. То есть в этом месте будет небольшой нахлест. Здесь нам необходимо выровнять ножницами. Вот. А здесь можно дорезать до конца в этой части. Вот. Так, теперь сделаем клоуну грим. Белый настоящий грим. Сначала приклеим эти части по бокам. Вот. Можно еще чуть-чуть сделать нахлёст больше, чтобы хорошо прилегало. Приклеим левую часть. Вот так. А затем подтянем чуть-чуть пленочку и правую часть приклеим. Есть. Так. Грим готов. Приклеим глаза. Раз. Приклеим брови. Так, сделаем клоуну носик. Завяжем хвостик.
срежем хвостик. И из красного шарика длинного сделаем ему улыбку. Наполним шарик воздухом. Завяжем с одной стороны. Придадим улыбке изогнутую форму. Завяжем с другой стороны. Так. Завяжем шарик. Срежем хвостики. И приклеим эти детали к клоуну. Голова клоуна готова. Привяжем ее к туловищу. Сделаем воротничок и галстук. Наполним воздухом разноцветные 5-дюймовые шарики. Свяжем шарики между собой, сделаем четверку. Прикрепим воротничок к клоуну. Привяжем шарик с одной стороны, это будет галстук, так, привяжем шарик с другой стороны таким же образом для равновесия. Расправим шарики. Готово. Из белых шариков сделаем руки. Наполним воздухом шарик. Оставим длинный хвостик, завяжем его, скрутим шарик раз, завяжем хвостик. Таким же образом сделаем вторую ручку.
Из зеленых шариков сделаем манжеты. Наполним 8 зеленых шариков воздухом. Свяжем шарики по 2. И соединим их в четверку, меняя соседние шарики местами. Еще раз свяжем шарики по 2. И соединим в четверку, меняя соседние шарики местами. Манжеты готовы, прикрепим их к рукам. Раз. Один готов. И второй. Готов. Сделаем рукава. Разрежем шарик пополам. Завяжем хвостик. Наполним шарик воздухом. Обовьем шарик вокруг руки. Определим длину. Завяжем хвостики. Еще раз проконтролирую, потому что сомневаюсь. Да. Срежем излишек. Завяжем хвостик. Таким образом, нам необходимо сделать 6 деталей. Детали готовы. Теперь мы определим длину руки. Скрутим шарик. Срежем излишек. Завяжем шарик. Определим размер второй руки. Крутим шарик. Срежем излишек. И завяжем шарик. Свяжем детали между собой. Прикрепим руки к туловищу.
Сделаем клоуну рукава. Обовьем шарик вокруг руки. Завяжем хвостик. И подтянем шарик вверх. Вот. Таким же образом поступим со следующим шариком. Свяжем хвостики между собой. И подтянем. Вот так. Вот такие рукава получатся. Еще раз. Узелки направим к желтому шарику, их будет не видно. Вот и все. Веселый клоун из воздушных шаров готов. Легко и просто. Сделай сам. Пишите нам, дорогие друзья. С удовольствием ответим на все ваши вопросы. С уважением, Ромашка-клоун.